Под стук колес. Беседа верующего адвоката с евреем. Я читал лекцию в Бриджпорте для группы молодежи. Возвращаясь в Нью-Йорк, ехал в поезде. Попутчиком моим оказался один молодой человек, возрастом немногие более 20 лет. Поезд был переполнен. Я начал читать духовную книгу. Молодой человек был погружен в чтение какого-то журнала. Я подумал, вот я ездил в Бриджпорт беседовать с молодежью. Почему бы мне не поговорить с этим юношей? Я закрыл книгу. Через минуту он отложил в сторону свой журнал. Жарко. Да, невыносимо. Этим летом такая жара, что я с удовольствием провел бы его на берегу океана. Но я вынужден возвратиться домой, в Беридж. Работа. Я тоже жил в Беридже, но уже много лет назад. Я посещал там Южную реформаторскую церковь. А вы в какую церковь ходите? Я? В церковь? Да, вы в церковь. Я еврей. Ну так что ж с того? Я заметил это сразу, извините, но какое мне до этого дело? В чем разница? Мы, евреи, не ходим в церковь. Нет? А почему? А зачем? Ну, в церковь люди ходят, чтобы спастись. Спастись? Да, конечно. А, кстати, спасены ли вы? Ну, меня никто не похищал. Я живу дома в полной безопасности. Извините, я хочу спросить, спасена ли ваша душа? А, душа? Ха-ха! Таких вещей не существует. Старая сказка, давно потерявшая свой смысл. Предрассудок, миф, в который уже в наше время никто не верит. Несовременно. Это одна из древних фаз религии. Наука доказала это неопровержимо. Души не существует. Вы говорите, что верите в существование души? Да, конечно, я верю. Я имею душу. Следовательно, я должен верить. Извините. Скажите, пожалуйста, какое у вас образование? Но это не имеет никакого значения. Нет, имеет. И очень большое значение. Так все-таки. Ну, хорошо. Я кончил университет, работаю адвокатом. Ну так какое это имеет значение? Да, пожалуй, вы правы. Это не имеет никакого значения. Ну, покажите мне тогда вашу душу. Я не могу ее показать. О, вы говорите, что имеете душу. А когда я прошу показать мне ее, вы отвечаете, что не можете это сделать.
Такие разговоры всегда оканчиваются подобным образом. Если бы вы сказали мне, что у вас есть $1, я попросил бы показать мне его, и вы сделали бы это. Тогда, конечно, я бы поверил, что у вас есть $1. Я не верю в то, чего не могу видеть. Когда дело доходит до души, вы говорите, что не можете ее показать мне. Я человек современный, скептик, практик. Я рационалист, материалист. Если я вижу вещь, тогда другое дело. Знаете, давайте поговорим о чем-нибудь другом. Вы, вероятно, окончили гимназию. Мне кажется, что вы даже были одним из первых. Да, я окончил. А как вы узнали? Ну, это не трудно, ведь я говорю с вами. Вы, по-видимому, обладаете весьма острым умом. Пожалуй. Мои учителя признавали это и говорили, что мне следует развивать его. И я стараюсь это делать. Я учусь проявлять свою личность. Это прекрасно, потому что яркий интеллект – чудесная вещь. А у вас он, несомненно, есть. Конечно, он у меня есть. Покажите мне его. Как показать? Вы не можете его видеть. Никто не видит таких вещей. Но вы сказали, что он у вас есть, и я подумал, что вы видели его. Ну нет, ум видеть нельзя. Это плохо. Вероятно, у вас его нет? Как? Вы сами только что признали это. И мои учителя говорили, что у меня острый ум. Знаете, кажется, мне придется поправиться. Я подумал, что он у вас действительно есть, но теперь вижу, что ошибся. Минуту назад вы сказали мне, что если вы не видите чего-нибудь, то этого и не существует, и вы в это не верите. Теперь вы признаетесь, что не можете видеть свой ум. Таким образом, я прихожу к такому же заключению, что и вы. Если его видеть нельзя, то его и нет. Видите, я тоже становлюсь немножко скептиком. Ага, вот вы где меня поймали. Да нет, зачем? Вы сами поймались. Вы сделали вывод, а я только воспользовался им. Теперь я снова спрошу вас, есть у вас интеллект? Да, но я не могу видеть его. Признаюсь, я не подумал об этом. Это хорошо. Теперь и я признаю, что у вас есть интеллект. А есть ли у вас какие-нибудь жизненные планы, амбиции? Разумеется. Я работаю на Уолл-стрит и рано или поздно стану главой фирмы. У меня есть к этому возможности. О, действительно, они у вас есть. Видели вы их? Нет, теперь вы меня на этом не поймаете. Это еще нечто, чего нельзя видеть. Это очень интересно. А как насчет вашей памяти? О, у меня прекрасная память. Я помню свои детские годы. Память – это драгоценное сокровище. А где вы храните ее? В безопасном ящике дома? Нет, она всегда при мне. Значит, она и сейчас при вас. Мне хочется посмотреть. Ну, покажите. Я никогда не видел памяти. Вы прячетесь от меня. В начале нашего разговора вы сказали: вот я сижу перед вами, каков есть. Все, что вы видите во мне, существует. А чего не видите, того и нет. Но оказывается, что вы сидите здесь со своим интеллектом, амбициями, памятью, и однако я не вижу их. Вы их не можете их показать. Это правда. Я и даже не подумал об этом. Ну, а есть у вас воля? Воля? Да, у меня сильная воля. Обыкновенно я добиваюсь своего. Но я ее не вижу. Признаюсь, и в этом тоже. Отлично, что вы признаете это. Позвольте предложить еще один вопрос. Есть ли у вас индивидуальность? О да, я могу произвести впечатление. Люди помнят меня. Можете вы показать ее? Нет, индивидуальности я тоже не могу показать. Есть ли у вас известные эмоции, переживания, вот любовь, ненависть, вкусы, привычки? Есть, и очень много. Можете вы их видеть? Что это? Откуда вы взяли все эти вопросы? Это детские вопросы. Я окончил школу, но никогда не слышал об этом. Это так ново для меня. Вот давайте так рассуждать. Вот предположим, что молния ударила вас, и вот ваше тело положили в гроб. Помилуй Бог, тогда я буду мертв. Правильно. А что такое мертв?
Ну, когда человек умирает, то он мертв, вот и все. Верно. Когда человек умирает, то он мертв. Но это немного объясняет. Я спрашиваю вас о большем. Я окончил школу более 30 лет назад. Я не современный человек, как вы. Надеюсь, вы сможете растолковать мне кое-что. Вот ваше тело лежит в гробу. Сохранились ли в нем все эти невидимые качества, о которых мы говорили? Имеет ли оно какие-либо амбиции, желания? Ну, нет. Я никогда не видел амбиционного трупа. А что случилось с вашей памятью, когда молния ударила ваше тело? Ну, ушла, исчезла куда-то. А куда? Должно быть место, куда ушла такая прекрасная память. Сказали ли ваши желания? Здесь не место для нас, мы уходим. Сказал ли ваш интеллект? Я кончаю свою работу и ухожу. Как они ушли? Как одно целое, все разом или поодиночке? Я думаю, что они ушли. Наверное, все разом. Как одно целое. Ну, а был ли у них один хозяин? Кто повелел им? Ну, этого я не знаю. Однако, что это? О чем мы говорим? Религия? Я никогда не занимался ею. Я не религиозен. То, о чем мы говорим сейчас, есть действительно религия. Я хотел бы знать, имеют ли все эти невидимые качества свое имя, как единое целое, или нет. Вот, например, в человеческом теле 208 костей, как нас учили в школе. Но если я хочу говорить о 208 костях, плоти и органах, я же не стану их называть индивидуальными именами. Я буду говорить о них как о моем теле. У меня пальцы, нос, глаза, уши и еще несколько сот отдельных частей. Каждый имеет свое отдельное название. Но все вместе они составляют тело. Понимаете? И действуют они как единое целое. Ну вот возьмите теперь вашу волю, амбиции, желания, чувства, память, разум и так далее. Если они действуют все вместе, в согласии, то, может быть, и для них тоже найдется общее имя. Что вы хотите сказать этим? Доказать, что у меня есть душа? Нет, я не хочу доказывать ничего. Вы сами только что сказали мне, что по современным взглядам таких вещей, как душа, не существует. Вот я и задаю вам вопросы, чтобы выяснить это получше. Вы недавно вышли из школы. Я тоже хотел бы стать таким современным человеком, как и вы. Так вот и скажите мне, какое же, по вашему мнению, самое подходящее название для всех этих качеств? Ну, охотно признаю, что слово «душа» будет самым подходящим. Значит, вы утверждаете, что душа – это совокупность всех качеств человека. Это поразительно. Мне больше 20 лет от роду. Окончил высшую школу, работаю несколько лет. И всегда повторял, что у меня нет никакой души. В то время как имел ее и даже не знал об этом. Теперь вот вы скажите мне, что вы думаете о душе? Что важнее, тело или душа? На этот вопрос я могу ответить. Представляя себя мертвым, лежащим на земле, я не что иное, как мусор, от которого постараются отделаться поскорее, зарыв в землю мое тело. Но моя душа, которая вышла из тела и исчезла куда-то, жива и находится где-нибудь в другом месте. А где же вы думаете находится ваша душа? Зачем вы спрашиваете меня? Для меня все это совершенно ново. Я сидел здесь в удобном кресле, думаю, что я здесь весь, а оказывается, я состою из двух частей. Кстати, еще один вопрос. Какая разница между вами и собакой? О, что за глупый вопрос? Всякий видит, что я не собака. Собака бегает на 4 ногах. Но, может быть, после небольшой практики вы тоже смогли бы бегать на руках и ногах? Собака лает. Правда. Но и вы могли бы лаять, как несколько собак. Нет, это серьезный вопрос. Вы должны знать разницу между собою и собакой. Иначе, придя домой поздно ночью, вы заберетесь спать в собачью конуру. Ну нет, уж я знаю, что мое место в доме, а не в собачьей конуре. Я не собака, но я не знаю почему. Вероятно, потому что я имею душу, а собака нет. Но разве
собака не имеет памяти, индивидуальности, своей собачьей логики. Разве собака не знает своего хозяина? Конечно, моя собака отлично помнит и знает меня. А есть у собаки воля? Одни из них более упрямы или более самостоятельны, чем другие. Известно ли собакам чувство любви, ненависти? Есть ли у них свои вкусы, привычки? Меня однажды собака укусила. Ну, послушайте, теперь вы доказываете, что и у собаки есть душа, живущая в теле. Я сдаюсь. У меня тело, и у собаки тело. У меня душа, и у собаки душа. Какая же разница между мною и собакой? А видели ли вы когда-нибудь, чтобы собака встала на колени и молилась? Конечно нет. Животные этого не делают. У них нет никакого представления о Боге. Вы правы. Они не имеют никакого представления о Боге. Теперь другой вопрос. Видели ли вы человека в затруднительном положении? Да, я помню, как молилась моя мать. Разница действительно большая. Однако откуда это вы взяли? Этому нас не учили в школе. Возможно, наши учителя сами не знали об этом. Вероятно, они и знали, но вам этого не рассказали. Если вы возьмете еврейское священное писание и откроете 2 главу книги Бытия, стих 7, то вы найдете там, что Бог создал человека из праха земного и вдунул в лицо его дыхание жизни, и человек стал душою живою. Собака имеет душу, но у меня душа живая. У собаки нет представления о Боге, у меня есть. У вас есть также своя идея о Боге. Бог есть жизнь, и Он дал жизнь вам, так что Его Дух свидетельствует Духу нашему. Так вот в чем разница между мной и животным. А я считал себя животным существом, да и только. Нет, вы не животное. В природе существует 3 сорта вещей. Минералы, растения и животные. Я не минерал, не растение. Следовательно, думал я, что могу быть только животным. Нет, есть еще 4-й сорт. Какой это? Это человек. Не думаете ли вы, что ваша душа развилась из какой-нибудь амебы или глины реки Нила? Не вижу, чтобы душа моя могла развиваться из речного ила. А как ваша душа? Должно быть, пришла откуда-нибудь. А ваш дух? Должен быть от Бога. Если Бог есть дух, то она не могла прийти из другого источника. А вы верите в эволюцию? Нет, я не верю. Я тоже не верю. В ней нет никакого смысла. Но ведь вас учили дарвинизму в школе. Когда же вы переменили свои взгляды? Только сейчас. Слышали ли вы вообще что-нибудь о Боге? Да, я всегда чувствовал, что есть какая-то сила. Должен быть кто-нибудь, кто сотворил и поддерживает всю Вселенную. Мы называем его Бог. Если Бог есть, то это так. Он управляет землей. Вот видите, растет дерево. Ну? Оно живет, но у него нет сознания. У животных есть жизнь и есть сознание, но у них нет представления о Боге. Итак, если у вас есть идея о Боге, то кем вы должны быть? Я не понимаю, что вы имеете в виду? Таким образом, у меня тройственная природа. Я дух, и я верю в Бога. Я душа, и я сознаю самого себя. Я тело, и я чувствую мир. Господи, помилуй! Я думал, что я, только я, и ничего больше. А теперь у меня тройственная природа. Я действительно не слышал ничего подобного в своей жизни. И знаете, я вам верю, вы говорите правду. Да, это правда, я не требую за нее никакой платы. Я, в сущности, не сказал вам ничего, только задавал вам вопросы. Все это уже было в вас, но не в надлежащем месте. Нужно было привести в сознание. Давайте теперь возвратимся к вашему трупу, лежащему здесь, на полу. Когда вы вышли из тела, куда вы пошли? А что, разве нужно куда-нибудь идти? Когда вы садились в поезд, у вас был билет? Конечно. На нем написано «Нью-Йорк». Туда я и еду. Значит, садясь в поезд, вы знали, куда едете? Разумеется, знал. Отлично.
Вот теперь вы в поезде, идущем в Нью-Йорк, как сказано в вашем билете. А если молния убьет вас, ваша душа так и поедет в Нью-Йорк в этом поезде? Или она куда-то пойдет в другое место? Вы хотите сказать, что я пойду в ад? Я? Вам? Да помилуйте, нет. Я только спрашиваю вас. Есть небо и есть ад. Куда вы пойдете? Бог в небе. Пойдете вы туда? Я не знаю ни Бога, ни способа попасть туда. Как я могу знать? Я вижу. Ну, если вы не знаете, куда пойдете, то скажите, откуда пришли. Если ваше тело создано из праха земного, откуда явилась ваша душа и ваш дух? Развились из ила Нильских вод? Ну нет, душа и дух не могли оттуда явиться. Я не могу вам ответить. 10 минут назад я даже не знал, что у меня есть душа и дух. Если ваша душа и дух пришли от Бога, то как они могут вернуться назад, к Богу? Я даже не знаю. Чувствуете ли вы, что ваша душа принадлежит Богу? Я никогда не думал о Боге. Что же вы делали эти 20 лет? Лично я, повторяю, очень мало размышлял о Боге. Раввины, священники, проповедники, те знают. Ну и пусть себе спорят, есть Бог или нету. Это по их части. Я ем, пью, сплю, веду приличный образ жизни. Я всегда мечтал иметь семью, хороший дом, деньги, но я не думал о Боге и о том, что Он имеет какое-то отношение ко мне. Я решил не иметь с Ним никакого дела, но теперь я вижу, что глубоко ошибался. Я рад, что вы признали это. Вы не можете обойтись без Бога. Все равно, с Ним вы или против Него. Чувствуете ли вы себя спасенным? Нет. Вы сказали вначале, что вас никто не похищал, и вы живете дома в полной безопасности. Забудьте об этом. Я не понимал, что говорил. Я знаю, что не буду спасен, если сила Божия как-нибудь не поможет. Позвольте, это уже вопрос христианской религии. Да, конечно. Я раньше никогда не говорил о религии. Вот почему я не понимал вас. А если бы вы были религиозным человеком? Если бы я был религиозным человеком, я никогда не ел бы свинины. Но я ведь ем. Вы, по-видимому, не израильтянин. Вы, скорее всего, хамит. Но если это все, что вы знаете о религии, то я скажу вам, что значит это слово. Оно взято от латинского глагола «religio» – «связываю», «обязываю». То есть это то, что обязывает человека перед Богом. Ох, а мне казалось, что религия такая же сухая материя, как и философия. Нет, я объяснил вам, что это значит. Подождите, вы действительно смутили меня. Но я сейчас кое-что вспомнил. Я еврей, а еврей – это избранный Богом народ. Раз я еврей, значит я спасен? Вот как? А к какому же колену вы принадлежите? Колену? А что, нужно принадлежать какому-нибудь колену? Да, конечно, обязательно. Я сказал, что я еврей, а не индеец. Я знаю, что индейцы делятся на племена. Но я не думал, что евреи тоже. Видите, этот вопрос опять вызывает нечто новое. Каждый еврей должен принадлежать какому-то колену. Об этом я тоже ничего не слышал до сих пор. Ну хорошо, а какие же колена существуют? Ну, их много. Есть колено Рувима, Иуды, Исахара, Завулона, Гада, Левия. О, я что-то слышал о Левии. О, значит, вы принадлежите к этому колену, колену Левия? Я уверен, что нет. Я не знаю, к какому колену я принадлежу. Ну, если вы не знаете, к какому колену вы принадлежите, то я не верю, что вы еврей. Мой отец еврей, и я тоже. Ну, в таком случае, к какому колену принадлежит ваш отец? Он тоже не знает. Откуда же он родом? Он из Германии. Он, несомненно, потомок немцев. В Германии евреи всегда имели политическую силу и власть. Я не думаю, что вы были потомок Авраама. Не, я потомок Авраама. Дайте доказательства. Но я не могу этого доказать. Значит, вы не еврей. Это еще более странно. Я пришел сюда и сел на свое место как индивидуальный еврей.
А теперь я оказываюсь язычником в 3 частях, так сказать. Я уже начинаю думать, что вы правы. Но скажите мне теперь, кто же вы? Я? О, я еврей. Вот как? Еще лучше. Я думал, что вы язычник, а я еврей. Теперь оказывается, что я язычник, а вы еврей. Конечно. Ну хорошо. Теперь я спрошу вас, а какому колену вы принадлежите? Пожалуйста, колену Иуды. Вы знаете свое колено? Ну, каждый из нас знает. Какой вы там еврей? Я христианин еврей. Таких не существует, я не верю. Я просто не могу этого переварить. Если вы христианин, то вы христианин. А если еврей, то значит еврей. Нельзя быть христианином и евреем в одно и то же время. Но вы только что сказали, что ваш отец приехал из Германии. Кто он теперь? Американец. Американец? А как же это получилось? Просто. Он отправился к судье, присягнул в том, что отказывается от Германии и от всех других стран. И отныне будет хранить верность Соединенным Штатам и президенту, поддерживать Конституции и повиноваться законам. Судья сказал: хорошо, теперь ты американец. Отец подписал свое имя, вот и все. Ну что дальше? Это и сделало его американцем. Правильно. Точно таким путем и я стал христианином-евреем. А как же вы натурализовались? Видите, я был рожден язычником, был погибшим гражданином земного царства. Но потом я предстал пред царем иудеев, отрекся от мирского подданства, от плоти дьявола и дал обет верности царю иудеев, обещал соблюдать его законы. О, а кто это такой царь иудеев? Его имя Иисус. Я слышал о нем немножко. Но ведь он убит. Его распяли за то, что он был самозванцем и еретиком. Его убили совершенно по заслугам. Он был Божий Сын, пришедший, чтобы исполнить все пророчества о Мессии. Христос – единый истинный Царь, которого когда-либо надлежит иметь миру. Единый Царь, которого будут иметь все иудеи. Я принял его как своего владыку. Ваш отец был натурализован в американское гражданство. Я же еще более чем натурализован в Царство Божие. Теперь я его подданный и принадлежу ему. Хорошо, но откуда следует, что вы еврей? Я объясню вам. Если бы вы и я имели одного отца, то мы были бы братьями, правильно? Если бы мы были братьями, и вы были еврей, то и я также был бы еврей, правильно? Всем тем, которые приняли Его, Иисус дал власть быть детьми Божьими. Я верю Его имени, значит, я дитя Божье. Иисус мой старший брат. Он Сын Божий. Он еврей, значит, и я еврей. Я также сын Авраама по вере. А почему вы так думаете? Послание к Галатам, вот я сейчас прочту, об этом написано. Сейчас вот у меня Библия. Вот, пожалуйста. 3 глава, 27 стиха. «Все вы во Христа крестившиеся, во Христа облеклись. Нет уже ни иудея, ни язычника, нет раба, ни свободного, нет мужского, ни женского пола, ибо все вы одно во Христе Иисусе. Если же вы Христовы, то вы семя Авраамова, значит, евреи, и по обетованию наследники». Теперь я вижу, что вы правы. Вы еврей, а я язычник. Вы спасены, а я погиб. Если наш поезд потерпит крушение сейчас, и наши тела сплющит так, что нам придется оставить их здесь, вы пойдете к своему Богу, а я нет. Конечно, вы правы. Потому что у меня есть билет, я запасся им наперед. А я, значит, не пойду к Богу, да? Вы нет. Вы не позаботились об этом. У вас нет билета. Теперь я понимаю, что вы подразумеваете под словом «погибнуть».
Это действительно скверно. Вдруг трах, бах, вы отправляетесь к своему Богу, а я в противоположном направлении. Но что такое небо? Что такое Бог? Ад? Бог есть свет. Отсутствие света есть тьма. Бог есть любовь. Отсутствие любви, гнев и ненависть. Бог есть истина. Отсутствие истины – неправда. Бог есть милосердие. Отсутствие милосердия – страдания, наказание. Бог есть утешение. Отсутствие утешения – это муки и преследования. Бог есть жизнь. Отсутствие жизни есть смерть. Мне почему-то кажется, что у вас все положительно, а у меня все отрицательно. Да, это правда. Сейчас вы действительно имеете все отрицательное, а я все положительное. И это страшная картина. Вы хотите сказать, что у меня гнев, ненависть, неправда, муки, и что для меня ничего не остается, кроме вечной смерти? Хоть и с сожалением, но я должен сказать, что это так. Как же мне получить то, что вы имеете? Это старый вопрос. И вы можете получить его тем же старым путем. Веруйте в Господа Иисуса Христа. Вы еврей вне закона. Вы должны быть христианином. Это неестественно для евреев не быть христианином. Я был язычник. Ваш народ, евреи, отвергли Господа Иисуса Христа. Он пришел к нам, язычникам, и мы его приняли. Разве евреи не спасутся? Нет. Если не будут спасены по благодати веры во Христа Иисуса, то не спасутся. Я был духовно мертвым язычником. Как я стал живым евреем? Деяния апостолов, 16 глава, написано: «Веруй в Господа Иисуса Христа, и спасешься ты и весь дом твой». Я должен верить в то, что Иисус Христос Мессия. Я обязан верить. Для меня будет очень трудно поверить этому, потому что я был научен как раз противоположному. Вы думаете, что я могу верить в это? А если я скажу, что я хороший еврей, честный человек и обладаю всеми приятными качествами, разве этого недовольно, чтобы не быть грешным перед Богом? И что кровь Иисуса не нужна для моего спасения? Нет. Вот если бы ваш отец пришел к судье и сказал: «Судья, я очень хороший человек. Я люблю вас. Я также люблю губернатора Нью-Йорка и президента Соединенных Штатов. Я строю библиотеки и даю $1000 на дела благотворительности. Я помогаю сотням нуждающихся, содействую просвещению и помогаю всем, чем только могу. Я хочу натурализоваться». Мог бы ваш отец стать гражданином на таких условиях? Конечно, нет. А что же нужно было сделать вашему отцу, чтобы стать гражданином Соединенных Штатов? Ему нужно было отказаться от подданства Германии и дать присягу, наверное, Соединенным Штатам. А его хороших дел разве недостаточно? Конечно, нет. Да почему? Потому что существует один способ получения гражданских прав, и всякий должен подчиняться ему. Но, может быть, судья принял бы во внимание его добрые дела и сделал бы его гражданином? Неужели у него такие узкие взгляды, такая нетерпимость? Судья не может считаться с личностью. Все должны подчиняться законному пути. А путь один. Они должны отказаться от всякой связи с другими странами и присягнуть на верность этой стране. Это не зависит ни от денег, ни от хороших дел. Это прекрасно иллюстрирует способ, как стать истинным евреем. Если ты исповедуешь устами твоими Господа Иисуса и сердцем твоим веруешь, что Бог воскресил его из мертвых, будешь спасен. О, это звучит разумно и убедительно. Нужно отречься от старого и принять новое. В таком случае не примете ли вы его? Если я сделаю это, знаете, что со мной случится? Скажите, пожалуйста. Если я скажу отцу дома или матери, я встретился в поезде с одним человеком, и он убедил меня принять Господа Иисуса как Искупителя, Царя, они выбросят вон меня из дома, созовут друзей и устроят похороны, как будто я умер. Ну, я вижу теперь, что вы действительно мертвец.
Вы погибли. Ваш отец и мать не могут сделать вас более мертвыми, чем вы есть, сколько бы похорон они не устраивали. Но вы же могли бы принять Иисуса Христа, родиться снова, новым созданием и сегодня же получить мир Божий в сердце и сознание, что вы спасены. Вы могли бы сказать и вашим домашним о вашем Христе, и что они также могут спастись, уверовав в Него. Почему никто не говорил мне об этом раньше? Ни я, ни моя семья, мы никогда не слышали об этом. Я не подозревал, что это и есть то Евангелие, о котором вы говорите. Я ничего не слышал о нем. И вот и я погиб, и моя семья погибла. Ой, извините, мы подъезжаем к Бериджу. Мне выходить. Но я пойду. До свидания. До свидания. Так подумайте о душе. Да, я подумаю об этом. Я сказал ему еще, что буду очень рад увидеться опять. Но до сих пор он еще не покаялся. Я надеюсь, что он будет спасен. Ведь он знает путь. Он понимает, что иначе погиб. Он знает, что ни образование, ни деньги, ни культура, ни все прекрасные атрибуты житейские никого никогда не спасли. А вы, слушатель, Бог не считается с личностью. Вы также или спасены, или погибли. Если вы чувствуете себя погибшим, сейчас дается вам возможность уверовать в Господа Иисуса Христа и спастись для радостной и вечной жизни. Jesus.